RAV4 обратилась девушка. Обратилась с просьбой посмотреть сзади. Короче, что-то стучит. Стучит при трогании зад вперед. Дергает. Поднял, посмотрел. В общем, здесь крепление заднего редуктора. Блоки не порвались, гнило все. Сняли редуктор таким образом. Поменяем сами блоки. Вот у нас задний кронштейн вырвался, вообще оторвал нафиг. Интересно. Там остались на болтах крепления задней части. Будем поменять. Немножко проблема здесь. Кронштейн снять, болты открутили. Он не выходит, у нас упирается в бак. Будем попробовать открутить подрамник, опустить ниже подрамник, чтобы у нас болты выскочили. Будем посмотреть. Будем